мне прикоснулась, когда залило светом забитый кинотеатр, и другие дети стали заполнять узкие проходы между рядами, выходящие в фойе, в его линялом фиолетовом великолепии, последнюю субботу перед ее отъездом. Мне не хотелось никуда двигаться, но внезапно нас вытолкнуло на тротуар, сдавленных между тел, моргающих, робких, неподготовленных к окрикам, знакомыми голосами и к слепящему солнечному свету, яркости дня, которая заставила нас, трепещущих и изменившихся, схватиться за руки. Anya suggested that I should read a poem about the painter Edward Hopper. She said there are many friends of hers who are artists in the audience, and she's afraid they'll get bored. Он говорит, что я предложила, у него есть стихотворение про Эдварда Хоппера. Это, наверное, самый американский из американских художников, замечательный. У него такие какие-то безлюдные городские пейзажи и не городские. Which page is that? You didn't tell him my joke. Yes, он решил, что вам станет скучно, если не прочитаете стихотворение. Edward Hopper, I don't know if you know his paintings. He's a very American painter, a kind of quintessential American painter of loneliness and solitude. My poem is called Edward Hopper in the House by the Railroad, 1925. У него как бы его живопись, его картины, это как бы квинтэссенция американского одиночества. И эта картина называется «Дом у железной дороги», 1925 год. In this painting, there's just a big house, an enormous house, and a pair of railroad tracks in front, and then desolate landscape all around. На этой картине большой дом, он стоит у железной дороги, и там нет ничего больше, такой пустынный пейзаж. So my poem is about the desolation, a kind of American loneliness, the desolation of the house and the scene, and the loneliness and the desolation of the painter. У него как бы поэма о одиночестве и безлюдности этого пейзажа, и также об одиночестве художника. Edward Hopper in the House by the Railroad, 1925. Out here in the exact middle of the day, this strange gawky house has the expression of someone being stared at, someone holding his breath underwater, hushed and expectant. This house is ashamed of itself, ashamed of its fantastic mansard rooftop and its pseudo-Gothic porch, ashamed of its shoulders and large, awkward hands. But the man behind the easel is relentless. He is as brutal as sunlight and believes the house must have done something horrible to the people who once lived here, because now it is so desperately empty. It must have done something to the sky, because the sky too is utterly vacant and devoid of meaning. There are no trees or shrubs anywhere. The house must have done something against the earth. All that is present is a single pair of tracks straightening into the distance. No trains pass. Now the stranger returns to this place daily until the house begins to suspect that the man too is desolate, and even ashamed. Soon the house starts to stare frankly at the man. And somehow the empty white canvas slowly takes on the expression of someone who is unnerved, someone holding his breath underwater. And then one day the man simply disappears. He's a last afternoon shadow moving across the tracks, making its way through the vast, darkening fields. This man will paint other abandoned mansions and faded cafeteria windows and poorly lettered storefronts on the edges of small towns. Always they will have this same expression, the utterly naked look of someone being stared at, someone American and gawky, someone who is about to be left alone again and can no longer stand it. Эдвард Хоппер и дом у железной дороги, 1925 год. Вот там, ровно в полдень, у этого странного, неуклюжего дома,
выражение кого-то, за кем наблюдаю. Кого-то, кто задержал дыхание под водой, затаившись в ожидании. Этот дом стесняется, стыдится своей фантастической мансарды на крыше и псевдоготического крыльца, стыдится широты своих плеч и огромных неловких рук. Но человек за мольбертом неутомим, он брутален, как резкий солнечный свет, и он верит, что этот дом, должно быть, сотворил что-то немыслимое с людьми, которые в нем когда-то жили. Потому что теперь он так отчаянно пуст. Он, наверное, сделал что-то и с небом, потому что небо тоже бесконечно пустынно и лишено значения. Тут нет ни кустов, ни деревьев. Дом, наверное, сотворил что-нибудь и с землей. Все, что тут есть, это пара рельсов, уходящих вдаль, ни одного проходящего поезда. Вот незнакомец начнет ежедневно возвращаться к этому месту, пока дом не заподозрит, что этот мужчина тоже одинок и покинут, и даже стыдится себя. Скоро этот дом начнет откровенно глазеть на мужчину, и каким-то образом пустой холст постепенно примет выражение кого-то, кто дико расстроен, кого-то, кто задерживает дыхание под водой. И в один прекрасный день человек попросту исчезает. Он — это последняя полуденная тень, падающая наискосок через рельсы, прокладывающая путь через огромные темнеющие поля. Этот мужчина будет рисовать другие заброшенные усадьбы и обшарпанные окна забегалках, и выцветшие вывески магазинов на окраинах городков, и у всех у них будет тоже выражение лица, невероятно незащищенный вид кого-то, за кем наблюдает, американца, неловкого, кого-то, кого вот сейчас покинут, и он не может этого вывести. Let's just end with the widening sky. The widening sky. I am so small walking on the beach at night under the widening sky. The wet sand quickens beneath my feet, and the waves thunder against the shore. I'm moving away from the boardwalk with its colorful streamers of people and the hotels with their blinking lights. The wind sighs for hundreds of miles. I am disappearing so far into the dark, I have vanished from sight. I am a tiny seashell that has secretly drifted ashore and carries the sound of the ocean surging through its body. I am so small now no one can see me. How can I be filled with such a vast love? Раздвигающееся небо. Я такой крошечный, гуляю по пляжу ночью под раздвигающимся небом. Мокрые песчинки разбегаются под ногами, под грохот бьющихся о берег волн. Я ухожу от пирса с его цветными потоками народа и мерцающими огнями отелей. Ветер вздыхает так, что слышно за тысячи миль. Я ухожу так глубоко во тьму, я совсем исчезаю из вида. Я маленькая ракушка, которая втайне прибилась к берегу и несет в себе шум заливающего ее океана. Сейчас я такой крошечный, что меня вовсе не видно. Как во мне умещается так много любви? Thank you.